суббота, в общем, вся суббота посвящена науке, обучению лор-врачей, диагностике и лечению храпа и обструктивного апноэ сна. Хозяйка курса Марьям Зауровна Джафарова. Я лектор, Елена лектор. В общем, присоединились и поддерживаем. Вообще все идет по плану. Про ПАП-терапию, про детское АПН, про мультиуровневую хирургию. Я думаю, что должно быть интересно. Уменьшается его дневная сонливость, все это так, но не все так однозначно. Только не отрезать, а есть такие раз и навсегда радикально резать язычки, и ничего не изменилось. Септопластик. Бывает неэффективная хирургия, к сожалению. Либо флоппи типа, то, возможно, неудовлетворительные результаты СИПАП связаны именно с этим. Когда это неэффективность уже проведенного лечения, ребенку, у которого изначально может быть много факторов. Так, спасибо за ваши улыбки. Ага.